Это мост. Раз, два, три. Снова выглядит вроде ничего. Меня доктор убедил, что мне не надо имплант ставить. Что он мне сделает такой мост, что соседний зуб, мол, больной, все равно его обрезать, там надо коронку одевать, а мы сделаем тебе мост. Они еще не закреплены. Закатять в роте. Сделаем тебе такой мост и вот этот третий зуб лежит прямо на десне. Я и она вот, вот так и согласилась. Теперь жалею. Единственный вопрос. Он мне говорил, что соседний, то есть вот это лежит, вот этот якобы был больной, а этот они ничего не говорил. Почему он опилил два зуба? Это единственный вопрос, который я хочу ему задать. І тут ще одну коронку. Це все стоїть 4 тысячи долларов. Стів вибрав цю поліклініку, бо вона страховка покрывает. Мне дуже нравится. Тут індуси працюють. работают. Девочки, будь ласка. Індуси хороші. Доктора. Помните, было более чудес, когда Якубовича приехала, как баба, не мужик, мужик, и рассказывал, я рассказываю, что у него дочку повез до врача, а врач говорит, еврей, ну евреи же хорошие врачи. Нет, это не до Якубовича, это был этот Суханов. Вот эта передача, говорит Украина, или как он назывался. И рассказывает свою историю, а этот Она говорит, ну что, ну не только врачи, мол, евреи, не только врачи хорошие, ведущие, вот, неплохие. Так запомнила. У меня вопрос, почему он спилил два зуба, а не один? Я второй раз не испытала, потому что я была расстроена. Я подумала, может быть, я в первый раз не поняла, а теперь я дурочка переспрашиваю. Потом, когда пришла домой, я отошла от всего, наркоз отошел, все. Я думаю, тю. Но если даже я первый раз не поняла, что ты переспроси. Ну, сейчас переспрошу. Хотя мне это ему нравится. Вот это зуб, который лежит, якобы лежит на десне, он так хорошо, как прям как свой. Мне ну, кажется, это будет хорошо работать. Уточню, это уже заплатили, заплатили 4 тысячи долларов. За страховка, там больше сумма. Сейчас покрыла страховка, а то, что Стивен заплатил 4 тысячи долларов. Это хорошая поликлиника по рейтингу. Это не то, что там Стив выбрал, потому что страховка покрывает. И страховка покрывает, и рейтинг хороший. Ну хорошо, там работают одни индусы. Я прийшла з просьбою поставити мені імплант у того зуба, що мені вирвали. Я ж виждала, час, щоб зажила десна. В Україну Я ще не знаю, коли поїду. Короче думаю, поставлю хоча б этот один іплан, потому ну, я в ньому нуждаюсь в этом зубі, бляха. Цей доктор провів консультацию, там вони писали, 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 і он мені, уговорив, що мені імплант не нужен. Что лучше, якобы, поставить коронку. Что соседний зуб в плохом состоянии, хотя он вообще хороший. Ну, он там на, на снимке показал, как из пятнышка. Вот надо там и нерв удалять. Все равно я его буду опиливать, одевать коронку. Мол, чего? Голова Я сделаю тебе и соседний зуб. Я, выглядит он не принес, Я что-то и поняла, и не поняла. Ну окей, согласилась, что я тупа, понял. Короче, в каком-то замешательстве что я вступила. А что я согласилась на этот... Все-таки есть у меня такая чуть-чуть оправдание. Чего согласилась на этот мост, не понявши той ситуации? Я согласилась на этот мост, потому что я так подумала себе, что имплант – это так тяжело. этот долгий процесс, болезненный. У меня тут стоит... Да, тут у меня тут стоит два импланта. Я их ставила в Украине. Это такой долгий процесс. Туби, значит, просверливают кость, вводят туда... Ну, я не знаю, как это штука называется. В общем, вводят туда такой, как, дюбель, сказать можно. И ты ходишь полгода, пока он приживется. Че год, че полгода. Так долго я ходила, я не помню. Те два штыря торчали. А, потом уже после того, как они тебе вот это все туда вкрутили, у меня такая щека была. Это так больно. А вот так долго отходила. Потом вот эти полгода ходишь, чи год, я уже не помню. Ходишь с этими, там такие гвоздички торчат. Вот. А потом уже, ну, одевают ве нормальные зубы. Вот эти два зуба у меня это импланты. Ставила на этом, на Филатова. Я так подумала, там, ну, блин, на турец, так мучится, еще неизвестно, как он там проживается, уже постарела. Сделаю так, как он предложил. Вот это я согласилась. Ну хорошо, проконсультировались, аж, -ля -ля, через неделю приходим. И он меня сажает в кресло и что-то пиляет и пиляет. Пиляет, блядь, и пиляет. И я понимаю, что он, по-моему, два зуба пиляет мне, не один. И потом уже, когда все сделано, попросила в туалет, пошла, подавилась. Он два зуба так и Я знаю в таких расстроенных чувствах. И как-то у цей наркоз уже намучена еще с той, блядь, бабой, что мне там она, когда он уже ушел, ассистентка, она как психичная, короче, и я такая расстроена, блядь, два зуба здоровых спляв. И я ничего уже не спрашивала, мне скорее бы домой. Думаю, я потом уже ничего не сделаешь, все уже, оно, блядь, спыленное. я потом спрошу. О, так ярче. И это... Они одели меня временные. Еще одна коронка у меня. Сюда временная коронка, и тут два. И тут тоже две коронки временные. Мол, через три недели придете. Через три недели за приходим. Оделыванный мне уже постоянный. Мост офигенный вот этот. Ну, потом. Ну, я ж потом, когда все думаю, спрашивать будут, этот после работы когда все сделают, потом спрошу. ну, в общем, все закон... закончилось, а я жду этого доктора, у меня есть к вам вопрос. Почему вы... через все со своим Google-переводчиком, они не предоставляют переводчика, как в других поликлиниках, в больницах, и плюс он разговаривает на английском, но у него вот такие акценты вот этот индийский, что я его вообще не понимаю. Ну и, в общем, через спрашиваю, почему два зуба? Он говорит, ну и вот я не мог один спилять, чтобы делать этот мост, а вот только два. Хорошо, а что ты мне не поставил имплант? И он, давай передо мной скакать и показывать мне, убеждать, открыв мне все мои снимки, показал, что у меня здесь маленькая кость. А у меня, знаете, такая мысль закралась мол, он не делает м -м, импланты наставы, и, и чтобы не терять клиента, он, ну, вот сам мозг предложил. Но нет. Он говорит, я ставлю импланты, я бы тебе, наоборот, бы предложил бы имплант, чтобы заработать денег больше. Ну и вообще, вот это он меня убедил, что это лучший вариант в, моем, в моей ситуации. Показал мне, мой там, она действительно очень такая, какая-то низкая у меня там кость. И он показал, где нерв проходы. кажется, вот вот нерв ведет, Скажи, ну, мы его можем затронуть, потому что он как-то вот близко. Вот тут у меня кость хорошая. Туда можно впихивать импланты, а нижняя кость маленькая. И Вин, короче, объяснил, что если ты хочешь туда поставить имплант в дальнейшем, в будущем, нужно наращивать кость. Понял, ты нахрен мне всралась? Я буду с мостом ходить. Он объяснил, как это происходит, как мы туда. А я говорю, а где вы кость возьмете? А ведь это та искусственная такая какая штука. Там есть. Ведь у тебя там, где вырвали зуб, там ну, как бы вот ямка да, получилась. Она зажила, затянула все прекрасно. Но, то, но она пол, ну, как все равно, что она вот так все. Мы туда, говорит, зальем какой-то искусственный материал. Ну, короче, объясняла, я Все равно толками не поняла. Им потом Стив, это Стив приехал, и он потом Стиву все объяснял. И Стив должен мне усе вечером. Ну, сейчас он работает, я ж не буду. Расскази мне, что він мне рассказывает. Он мне должен рассказать. То я буду трохи лучше знать. ла Хорошо. А Красиво, да? Нет, девочка, все равно хорошо. Я, я вот, вот этим мостом я довольная. Он очень классный. И вот у вот, зубы думала, боже, я к этому буду на десне лежать. Прекрасно. Я уже суши поила. Очень удобно, когда зубы есть. Да, это стоило 4000 долларов. А еще мне надо... Хейтеры, фоточку. Обсуждать. А еще мне надо, з этой стороны, старий мост український витащить і поставить новий тоже 4000 долларов. Не знаю, чи вже ходить може, коли в Україну поїду, но я пока не збираюся, девочки. Не мені нічого туди їхати, зараз это тратить деньги, як у вахера. <клухи> у ностальгія пройшла, уже всякие мої то я не знаю, вже не мама не болісного, що хочу прямо додому, я що то душа кров'ю обливається. Ну, паблік все я смотрю. Ну, нема, вже не чувствую, я от этого знаю, аж боль така, так хотілася. Вже такого нема. Я думала, може в Україну поїхати, поміняти. Ну, Хочу посмотрим, що Стівен скаже. ось этот мост 4000 ще ось тут один зубик, і все, у мене тут буде все, буде все прекрасно. Набалакала вже. И будет женщина с зубами.